Привет, ребята! Ребята, привет! Мы играем Китти только сегодня. Да, у нас сегодня такая игрушка. Посмотрите! Хэлоу, Китти, клиника домашних животных. Давай откроем, Жанна, и посмотрим, что у нас сегодня в этом наборе. Давай открывайте. Давайте будем посмотрим, что у нас в данном наборе есть. Опечатанная. Запечатанная. Ну, сейчас ее с собой быстренько Вот откроем. еще одна клеечка. Еще одна. Ты как пусы. Так, давай смотреть, что это у нас. Ой, посмотри, машинка. Собачки. Кошечка. Мама. Да? Ой, Китти. Ой. Душ. Так, вот она наша сама клиника. Вау. Лесенька. А это что? Что это? Смотри. Смотрите, ребята, какой у нас домик. Смотри, что... Китти. Ой, папа. Татка. А это кто? Кто там сидит? Ребята, кто это? Кто там сидит там? Это попугай, Жанна. Вот почему. Вот у нас машина скорой помощи. А это собачка. А это киска. Мама! Грязные руки. Вот что-то Да. это. А это что-то? Это у нас стол. Стол. Смотри, какие. Это кто у нас? Не знаю. Ну-ка посмотри, кто это. Мышка. Это маленькая мышка. Давай покажем ее ребяткам. О, мышка. Смотрите, какая здесь маленькая, крохотная мышка. Там я звезда. Совсем маленькая. Это, Жанна, не мышь. Это зайчик. У нас нарисована наклейка для рыбки. Поэтому мы с тобой нужно приготовить наклейку для рыбки на чемоданчик. Это будет хрустеть. Давай чемоданчик сюда. Где чемоданчик? Пичка, мама сидит. О боже, пожалуйста, пожалуйста, помогите нам. Мы запутались, нас злобный лизун спохватал. Пожалуйста, спасите. Давайте позвоним срочно Хэллоу Китти. О, да-да-да, конечно, скобиду. Выезжаем. Что случилось с вами? Нас похитил злобный лизун и решил скушать. Смотрите, мы все в лизуне. Помогите, пожалуйста, нам. Хэллоу Китти и папа Китти. Все, уезжаем. Так, первый поступивший. Сейчас я вас отправлю к доктору. Как вас зовут? Собачка. А имя у тебя как, собачка? Скаф. Отмываем от лизуна. Отлично. Присаживайтесь здесь и дожидайте своей очереди. Так, а вас как зовут? Черепаха. Вы черепашка. Отлично. Отвозим вас к доктору. Все, я грязный. Спасите, пожалуйста. Мы в злобной слизи. Пожалуйста, спасите. Коская. Мяу. Черепашка, присаживайтесь, пожалуйста, сюда и ожидайте очереди. Так, щенок Гав-Гав, пожалуйста, подходите к своей мисочке и покормитесь. Котенок, поступаем котенка сюда. Посмотри, посмотри. Котеночек, ожидайте своей очереди, вы скоро будете накормлены. Присаживайтесь, кушайте. И черепашка, присаживайтесь, кушайте. Хэллоу Китти, помогите, помогите. Сейчас достану вас, достану. Все, пой. Сейчас я прибегу. Зайчонок,
Пожалуйста, отправляйтесь к доктору, вас осмотрят, приведут в порядок, почистят и накормят. Всего хорошего. А мы отправляемся за следующим. Ой, где она? Скорая помощь. Ой, Рыбка. кто это? Ну-ка Рыбка. покажи. Рыбка. Это рыбка. Отправляем ее быстренько на помощь. Хэллоу Китти срочно ей поможет. Так, вы в очередь. Вы, ребята, поступайте в очередь. Покушайте. А мы пока приведем в порядок рыбку, отмоем ее от грязного слизняка и накормим. Отправим ее в аквариум. Срочно, срочно рыбку отправляем в аквариум. Вот такая вот у нас рыбка в наборчике. Отправляемся, там еще один потерпевший. Ой, Кто это? ой. Мяу-мяу. Это морская свинка. Присаживайтесь. Отлично. Сейчас вас осмотрит и приведет в порядок. Здорово. И накормит. Как здорово, как здорово. Нет, нужно срочно локализовать, уничтожить этого злобного слизняка и убрать его. Я буду играть. Я отправляюсь, чтобы локализовать этого слизняка. Я сейчас съем. Нет, где? Давай, доктор, победим его. Все, я тебя победила. Все, отлично. Папа Китти помог справиться со злобным слизняком и отправил его в тюрьму. Да. Пожалуйста, Китти. Пожалуйста, друзья. Классный такой наборчик. Жан, тебе понравился набор? Да, я буду играть. Ты будешь играть этим набором? Здоровский набор. Попрощайся с ребятами. Пока-пока. Подписывайтесь на наш канал и ставьте. Нас лайки. С вами была Ночь. Жанна HappyKidsTV. Помаши ребятам ручку. Пока-пока, ребята. Пока. Собачка. Ой, мишка. Ой, Бейка. Мама, кролик.